выплескивают энергию в то время, когда это допустимо. Такие люди щедры на подарки и сюрпризы. Это упорные, сильные личности с развитым интеллектом. Это решительные, целеустремленные и уверенные личности. Они наделены природной способностью чувствовать эмоции. Они готовы на романтические поступки ради любимого человека. Они не доверяют всем без разбора, доверяют только избранным. Они любят ощущать себя неотразимыми и заметными. Они умеют говорить правду, не задевая чувств других людей. Они добиваются больших успехов лишь в сложных сферах. В отношениях они нежны и надежны. Окружающие часто злоупотребляют их добродушием. Не чувствуют себя обделенными вниманием поклонников. Это упорные, амбициозные и развитые личности. Они обладают богатым воображением. Это пунктуальные, вежливые и нерешительные личности. Эти люди часто элегантны и обворожительны. Быстро и качественно изучают литературу и историю. Желают достичь высокого социального положения. Этим людям многое удается с первой попытки. Они приносят пользу всем окружающим людям. Эти люди наделены природной проницательностью. Стараются достичь понимания, стремятся к лидерству. Они вникают вглубь каждой детали, каждого слова и мысли. Для этих людей важен успех на работе. Эти люди имеют от природы крепкое здоровье. Они привыкли получать свое и редко принимают отказы. Они не представляют своей жизни без работы. Интуитивная особенность определяет действительность. Им важно быть любимыми и единственными. Эти люди притягательны для противоположного пола. Они готовы восхищаться закатом и звездным небом, достигают благополучия и общественного признания. Они тщательно следят за внешней привлекательностью. Они ищут индивидуальный, несравнимый жизненный путь. Часто из них получаются хорошие журналисты и аналитики. Они способны стать успешными предпринимателями. Часто вступают в брак в раннем возрасте. Эти люди романтичны, ранимы и чувствительны. Многие ценят их за интеллект и карьерные стремления. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.